из главного в Украине. Я, наверное, говоря о социальной ответственности, я э, нашла с шутки. Если вы обжигаетесь горячим кофе, поставив его на сиденье вашего автомобиля, при этом управляя машиной и разговаривая по мобильнику, то вы можете смело обвинить в этом ресторан, который продал вам это кофе. Если, например, вы умираете от рака легких возраста 40 лет, выкуривая по 4 пачки в день, то смело обвиняйте в этом табачную компанию. Если э, вы кто-то заболел спиной, колясь грязным шприцом, то валите все на правительство, потому что оно не снабдило его стерильно. Если ваши внуки придурки и плохо себя ведут, то валите все на телевидение. И вот если я умру, сидя на этом стуле, глядя в, в этот компьютер, то, пожалуйста, во всем обвините белогейца. То есть, я рада, что кто-то улыбнулся, но на самом деле, да, мы очень часто любим винить кого-то другого, сваливать вину на кого-то другого. Но ни один из секторов, ни государственный, ни неправительственный сектор или бизнес-сектор не может решить какую-то глобальную проблему, большую проблему в одиночку. Для этого и взаимодействие, для этого нужно взаимопонимание. Вот в прошлом кризисном году, когда всем было тяжело, в том числе бизнесу, было проведено такое исследование, где задавался вопрос бизнес-сектору, а вот в данное тяжелое время, можете ли вы себе позволить и далее продолжать программу социальной ответственности, инвестировать в общество, то большинство корпораций ответило, что мы не можем себе, мы, мы не можем позволить себе этого не делать. И вот э, благодаря тому, что у нас появляется более, э, больше образованных людей, благодаря тому что, тому, что у нас появляется больше людей трудоустроенных, от этого выигрывает не только бизнес, но и экономика в целом. И все это понимают. И я, благодаря тому, что я временно работаю в двух секторах, в государственном и в, и в неправительственном секторе, у меня есть возможность поучиться и также посмотреть, как это работает. И я бы хотела сказать, что, конечно, в Украине на данный момент существует такая проблема вот между бизнесом и государством, что нет такой четкой границы, где же социальная ответственность бизнеса, где социальная ответственность государства. Хотя, говоря о неправительственном секторе и бизнес-секторе, здесь расстояние значительно сужается, а взаимопонимание увеличивается. И это мероприятие, на котором мы с вами сегодня, оно как нельзя лучше показывает это и доказывает это. Спасибо организаторам и спасибо присутствующим.